Со времен Великой Отечественной войны это первый случай убийства католического священнослужителя в Сибири. Отец Ян Франскевич поляк по происхождению. До служения Господу был преподавателем в университетах Польши, Канады, Ливана. Профессор экономики в совершенстве владел несколькими языками. В 1986 году он был рукоположен византийским обрядом в священники, затем проповедовал Евангелие в Индии и Канаде. 8 лет назад католический митрополит Бейрута направил Яна Франскевича на работу в Сибирь. 15 апреля в день Святой Пасхи тело отца Яна было найдено в комнате при часовне поселка Яр. Он был привязан к кровати, а следы побоев красноречиво говорили, что священника убили. Сегодня католики прощались с Яном Францкевичем. Он был и отцом, и дедушкой, и братом, вы знаете, самым таким близким родным человеком не поверила, я даже не могу себе и сейчас вот вижу гроб, представить его, он такой был, как, ну, как божий удаванчик, он всегда летал, как ангел небесный. Вот что... Человек, у которого можно поучиться быть сильным в трудную минуту, даже в самые сложные ситуации, он собирал всю волю. И вот даже когда стоял под обстрелом немецких фашистов, когда умирал от голода в Ливане, он все равно оставался верен себе. На похороны прибыли оба сына отца Яна, Анжи и Тадеуш Фрацкевичи. Отец осознавал э, э, риск. Он считал, что его судьба в руках Бог Бога. Том, Бог, Бог решает, что будет. И он, э, и он не боялся этого риска, сознавая, что он нужен на этой мая мая земле что есть ja люди, которые постоянно terenie, ждут его, что он им нужен, что он выполняет свою миссию. И так он принял on этот powie. риск. Отец Ян окормлял 13 общин на севере Красноярского края, на территории в 2000 километров вдоль реки Несей. В Норильск, в Толнах или в село Ярцево ему обычно приходилось добираться на вертолетах, на теплоходах или на больших самосвалах. У меня есть тоже письмо с 98 -го года, когда этот заключенный первый раз начал знакомиться с Затемьяном. Mm -hmm. Что его уже раньше mm -hmm. пустили из тюрьмы или он опять сидел? Это тот самый? Нет, да? это он с тюрьмы это, это письмо. А, кто, он отбивал он Приехал к нам, mm -hmm. потому что так как он с отцом Яном, он должен встретиться mm -hmm. здесь и вместе уехать на север и в тот роковой день находились вместе в этом здании почты отец Ян и Алексей Корнилов, тот, который и убил отца Яна. Какой-то фанатизм, издевались уже, если били железными прутьями. Пробита уже была голова, повешен, задушен, избит железными прутьями. Это была его Голгофа, час темноты. Удивительно, что тот, кто поднял руку на его жизнь, забрал крест с его груди, который был для отца Яна знаком любви к Христу. Просим Тебя, Господь, чтобы этот крест стал причиной обращения для убийцы. Живи в мире. Он мне указал, что значит верить в Бога, что все на свете, все это, все проходящее, все это суета, а вера в Бога это остается всегда Бог с тобой.